Так, сняли мы клапанную крышку. Был стук. Стук мы нашли. Вот, это, короче, был у нас вот этот вот распредвал. Вот этот вот. Он болтается. Вот его видно. Это стоит нормально. Так. Будем разбирать его сейчас. Двигатель 16-клапанный. Вот. 126 движок Приора. Колпачки эти тоже снимаем. Опа. А потом будем их вместе поставим. Так, ну вот смотрите, вот они. Задиры есть. Даже вот зацепляется. Так как у нас получается впускной. Это у нас выпускной. Опа. Здесь, да, даже бортик он проеденный. На всех вот задирах. Если видно, вот смотрите. Так.
Так, ну вот. Седло нормальное. Так что вот мы обнаружили причину. Что будем собирать дальше? Так, привезли нам распредвалы. Вот они. Вал распределительный. Цена одного 4250. Вот второй. Тоже цена 4250. Дата изготовления 3.06.19 года. Да. Ценники, конечно. Так. Сейчас будем ставить гидрокомпенсаторы. С этими дырками дырком. Опа.
Затираем и седла. Опа. Так, это у нас впускной. Да, это у нас впускной распредвал. 15-й. Здесь тоже 15-й. Вот так их ставим, чтобы вот эти вверх смотрели. Так, это у нас выпускной. 160-14, у вас 21-12. То же самое, ставим их вот так вот. Так вот, поставим распредвалы. Марка распредвал. Вот здесь вот впускной 15, впускной 14. Вот. Все. Собираем дальше.